с вами снова Тучка. Всем привет. Сейчас я вам расскажу, почему не было видео. Мы посидели на время, я была в лагере. Поэтому вышли видео про лагерь. Посмотрите, они, конечно, короткие. И не все такие хорошие. Там болтается все, ну вот так вот. Неразборчиво, ну потому что это не только я снимала. Снимала и Самира, и Вероника, и Матвей из нашего класса. Вот так вот. Поэтому все вот так вот. Понял? Ну что ты здесь делаешь у нас? Звездочки вырезаешь. Раскрашиваю. Ага. Их у тебя много звездочек. Ты что такая розовая? Мама, а можно на улицу? Какая улица? Ты же у нас заболела. Ты что, не помнишь? Сейчас я расскажу, как она у нас заболела. Ну вот, короче. Она у нас было очень холодно на улице. И даже было минус. То есть +1 ночь. А она на балконе все это время сидела. А там же холодища какая. Ее даже эта шубка ее не спасла. Ну, короче, ничего я не замечала-то. Она так вот... Ну, я думаю, я не придавала этому значения. Поэтому я просто так ходила. Когда она уже очень сильно кашлять начала, я вышла на балкон, только сегодня я заметила и решила снять видео. Ну, теперь хотя бы ты на твоем балконе там очень холодно. Ну, почитай книжку. Мальчик с пальчиком. Я не хотела болеть. Теперь я не могу на улицу ходить. И на балкон. И мне не будут друзья. И ты сама виновата, что к тебе друзья не будут. Почему? Потому что ты сама на балкон сидела и заболела. Что здесь? Ты что не делаешь? Читай давай. Дровосека. У дровосека 5 сыновей. Жили они бедно. Дровосек брал сыновей в лес, чтобы они помогали ему в работе. Ну, вы заметите, что в некоторых словах она говорит ре, а потом ле. Ну, ре в некоторых словах говорит, а потом ле. Это так потому, что она не очень умеет, она вот говорит ре в первом слове, а потом не может его сказать. А когда говорит она ре, потом забывает, как говорить и заново начинает с буквы Л. Вот так вот. Поэтому мы будем ходить к логопеду. Ну что ж, давайте. Давай дальше читай. В работе. Давай, где мы здесь остановимся? Собирая хвост.
младшего идите звали мальчик с пальчиком. Мне сегодня хватит. Вот я тебе печеньку принесла. И этим я хочу вам сказать, что видео может быть долго не будет, потому что надо, чтобы птичка выздоровела, она не сможет видео сниматься. Ну, а как ей видео, зачем снимать, это же неинтересно. Что ей там таблетки дают, это же неинтересно совсем. Если подумать, поэтому видео может быть долго не быть, пока дочка не выздоровеет. Я хотела вам просто сообщить, что она заболела. Ну и что ж, всем пока, мои дорогие друзья.